Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 28 грудня вже. 28 грудня. Скоро вже й Новий рік. Так, і розглянемо сьогодні з вами деякі питання. І почнемо от з такого. Чи еще на Украине тяжка карма? Чем мы уже ее отработали? Чи еще на Украине тяжка карма? Че Чем же отработана? Расскажите мини карты. Ленарман, покажите. Чи на Украине тяжка карма? конец, говорят. Конец, стабильность. Конец, стабильность и восстановление энергии. Пройдено. Карму мы прошли. Все, завершение. Все, перемены. Хорошие перемены. Стабильность, решение, стабильность. Конец. Карма пройдена. Все. Прошла Украина через врагов, через неудачу, через разрушение. Все. Карму мы с вами прошли. Слава Богу. Так. Чи повторится война, если Вот. Чи повторится снова война в Украине? Чи повторится в Украине снова война? Нет. Нет. Отрицательный ответ. Хорошие новости, сила, мощь, победа, доверие, выздоровление. Ни. Все карты нет. Нет, освобождение. Отрицательный ответ. Не повторится больше. Поменяется ли Влада, Рада в Украине? То, что поменяется, то мы и довелись, а там кризис будет добрячий, разрушение. А поменяется ли вот эти устои, вот эта система сама в Украине у Влади? Чем поменяется эта вот система установленная? поменяется. Хорошая перспектива и карта мага. Это так. Потому что большие разногласия. Это так. Обнуление полное. Обнуление полное. Разрушение. Поменяется. Так. Чи є вже людина на президентство України? Чи вже є людина на президентство в Україні? Так, вже є важне змінення і карта міра. Так, ця людина вже є. твердо. Приятное удивление. Так. И перемены хорошие. Такая людина уже есть. Еще поменяются люди после войны. Отношения между людьми. поменяются люди между собой отношения после войны? После войны не. Частково. С помощью. Жинка все выпадает покровительство, восстановление энергии, решение проблемы, решение, императрица, императрица, вот, решение, тяжелый труд, тяжелый труд, чтобы так между собой сплоченно, <coughs> долгие проблемы, долгие проблемы, горе, Несоблюдение данного слова. Лицемерие, тупое ухрямство. Тяжелый, тяжелый. случай. Не в ну. Еще тяжелый труд. Короче. Что, по так люди друг до друга. Я потом пишут комментарии, як я почитаю. Так, хай бог милый, я вже написала там одна що пристроїлася на мене, пристроїлася, наряди міняє і сидить, умнічає. Нормально? Пристроїлася. Мені оце на старості літ, Нормально вот это висеть в воздухе, неізвісно оце думки, куди ж нам возвращатися, куди ж нам їхати. Тікали з того Донбасу, аж п'ятки сверкали. З одною сумочкою. А ото всю життя наживалося, вот там все. і дом, і квартира трехкомнатная, і все. І все, що було, все, що наживалося. Все. І я пристроїлась. Прекрасно. А чого ж ти не пристраюєшся йти так? Уїжджай, і пристраюйся, Пожалуйста, пожалуйста. приїжджай, програму. І сиди так, як ми ось сидимо тут в комнатушечки. І тихесенько собі молимся, щоб отак, і раді, що ракети не літають. Над головою. А наряди то у мене діти хороші, у мене доця хороша. вона мене снабжає. Чи не наряди? Чорті шо, короче, мелять. Хай буде так. Так, що тут у нас дальше? Отступление опять. Не можу, думаю, не буду більше. Ні, все равно. Прориває. Що жде Україну після війни? Що поміняється? Що жде Україну після війни? От зразу перший рік після війни. Що чекає Україну? Після війни терпіння є і терпіння. Хаос, разрушения большие, ну идут перемены, возвращение ну, Люди возвращаются, развор, разорванный контракт. Люди возвращаются куда? По умеренности. По умеренности, разрушения, проблемы, по, проблемы. Ничего, помощь идет, и карта, и радости. Встречи, радости. Потребность в деньгах. Конечно, страхи. Печаль, ностальгия. Ну, конечно, спустошение. Конечно, спустошение. И разрушение башня, и, и спустошение, разочарование. Тяжелый. Этот год будет после войны. Тяжелый. Препятствий много. Длительная бедственная ситуация. Нестабильность. Вот дом перевернут. У людей вот возвращение есть. А дом -то, дома-то нема. Конечно, тяжело. Ничего, хорошее безнаменование, помощь. Карта мага. Борьба за выживание будет. То я и говорю, що людоньки, это надійтесь только на себе. Помощь, конечно, будет. Вон, опять помощь, опять помощь. Імператриця опять выпадает, карта мира. Але будет дуже важко. Це люди и самі знают. Возвращаются. Будуть возвращаться. Ну не всі. Буде важко, що там балакать. <кій> так, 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 так. Що буде Що буде з біженцями після війни? ж. що буде з біженцями? Українцями після війни. Что с ними будет? Ну, откроются двери. Карта справедливости и солнышко. Да ничего. Ничего. Открываются двери надежно. Васька пришел, Сереж. Кот, кот прибегает. Так, що буде з біженцями, Нічого. Восхождение, солнышко, удача і по справедливости. І опять женщина. Опять женщина с таким твердым характером. І карта победы. Ничего. Ничего. Як і всі. Що буде з біженцями? Повернуться та й будуть виживати. <кхем> <кхем> Як і всі люди. Так, ну хорошо, хорошо. Чи будут у власти пророссийские политики, да? У Ради в нашей в Украине будут пророссийские политики. <coughs> так, пророссийские политики. Важное решение, выбор и решение сложно. Он попеса со сложным характером. Еще будут про Только на доверие он. Доверие. Доверие. Облегчение. Про Ошибки, иллюзии, раздражение. Конец и конец. И конец. Вот императрица решает. Решает пророссийские перевернутый договор. Только на доверии. Только прогресс. Решение. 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 Вон императрица будет решать. Я бы сказала, что не. Разногласия, юридические разногласия и договор перевернут, не разорвано. Пророссийские, новые перспективы, карта силы победы. И важное решение будет принято по этому вопросу. Важно. можно сказать еще не. Так, хорошо. Чистанная Украина после войны, малонаселенной. Чистанная Украина, малонаселенная. Ну, это, конечно, такие бои болезненно обнуление большое и потери вот смотрите карта как показывает обнуление и потери большие конечно сколько погибло людей только у нас А ничего, положительное развитие. Ну, длительная бедственная ситуация. Длительно. Конечно, станет. Критичный момент. Критичные решения проблемы. Положительное развитие. Ну, пока печаль, депрессия. Да. Сколько погибло людей? Хлопцы, сколько? Так. Подивилися. Чи довго будуть ненавидіти друг друга народи Росії і України? Чи це надовго? Чи надовго це? Лічно, якщо если за себе говорить, то, нав... то до кінця життя. Чи довго, да, говорять от две карты, да? Звезды, по звездам. Долго. Необходимость в охранных действиях и неудача. И по одиночке, по одиночке. Долго. Да. Долго. Цена долго. Так, это подивилися ми. Отношення людей до, до влади. Яким буде? Буде довір'я людей до влади. До української. Чи буде людей довір'я? Довіра. Так. И не покровительство чи буде до будет, буде перемены потому что будут большие буду карта влюбленных будет со временем печаль ностальгия каждый уход в себя но все равно будут перемены потому что будут перемены освобождение и перемены будут так еще и все вопросы у нас да все вопросы подавилась это вот я такая это так, что на фронте фиксуется Зменшення атак росії Чи це правда? На фронті фіксується зменшення атак. Чи це правда? В Україні Ну хороші новини перша карта. розрив Дорого оплаченная победа. Обрив. Обрив. Видите? Обрыв. Сейчас подъемся далее. Не, ну хорошие новости, но ну, не то, что це, ценные обрыв, это це карта смерти. Потому что враждебность дальше, лицемерие, но ну, тут облегчение идет, и, и дорого оплаченная победа. Все равно еще укрытие. Ну, по справедливости удачный случай. Должно заканчиваться важное решение. Важное решение. И первая карта хорошие новости. а вообще с неприятно неожиданно еще может глупыть что-то. Нет, yes. ну солнышко, да, удачи. Сейчас. Ще щось неприятно неожиданно. Сейчас мы спитаем. Чи вот это вот ці дні вже до кінця року. До кінця року. Ще будуть такі сильні удары, прилеты? Що в Україну? По Украине. Чи будуть ще до кінця року по Україні? Ну, не соблюдение данного слова. Невежество. Укрытие. Вот так. Императрица. Вот так. Еще кризис. Еще вот. Ну, башня перевернулась, она все равно кризис. Как азарт. Контроль. Такие удары большие по Украине еще будут до конца року. Ну, как от, отход уже, вот, видите, дорога, корабль. И вот договор. Вот, корабль показала, и договор. Вот. И вот изобилие, успех. Ну, вот, показывает карма, все пройдено. Карма пройдена. Че будущие удары, прилеты. Дело увенчается от успехом. Корабль, подход. При этот, присяга, договор. Дело увенчается успехом. Успех. Изобилие, успех. Ну, че будут прилеты, удары, отрицательные, говорят. Ну, так, ж так нельзя же казать. Вот сейчас понаписываю. Я читаю карты. Вот что мне говорят, я читаю. Ну, еще вот недоверие и сомнения. Вот таких ударов, ну, кризис тут у нас выпал, да, кризис. Еще кризис уст. Кризис, а бесполезная суета вот, перевернута. Бесполезная суета. И, как раз неприятная неожиданность еще может быть. Ну, вот же ж корабль, присяга, договор, успех. Дело увенчается успехом. Прилеты, удары по Украине еще будут до конца року. Ну, спекулянт. Спекулянт. Сильный враг. И еще горе. Да горя хватает. Ну, как переход в другое состояние. Ой, господи. Дьявол еще. Болезненный дьявол еще. Дьявол. Скрытая враждебность. Несоблюдение данного слова. Карта радости. До закинчения, до закинчения вот показывают уже все, уже корабль, уже дело увенчается успехом, уже вот договор, уже вот на носу. Але ж он не соблюдение данного слова, это что хитрость и обман. Что тут вот це показывает? Чем может быть? Сейчас спустошення и проблемы все. всех. и проблемы. Ще, може бути, прильоти якісь. Ще прильоти і удар. І удари. Такого от сильного не показують. Зараз я ще спитаю. Що в мене тут ще? Ось таке от сильне розрушення, сильний удар такий в Україні буде. Прямо такий, що, що не дай Бог. Как там говорят некоторые. Чи будет такий сильный удар в Украине от, перед закінченням горячей фазы войны. <coughs> потеря, якась, первая карта. Але ж рішення, решение. Нестабильность и потеря, якась все. потеря, первая карта. Тут сейчас подивимся еще. Нестабильность. Так, разрыв. Хорошие новости. Вот решают. Вот разрыв. Вот хорошие новости. Але тут вот, потеря и нестабильность так еще показывают так пожить пожи. решение проблемы решение решение так что за удар нет за конец конец потому что вот решение проблемы конец нет. обрыв и победа ну вот первая карта и потеря. и потеря идет а так все все решение важно хорошие новости, обрыв уже этому всему. И вот решение проблемы, и вот, и вот решение как вознаграждение. И вот все победа. Карта. Так что шо... не бачу такого великого что-то. Потеря с Первая карта потеря. Что-то еще может. Так. І от это шо тут? Азербайджан вимагає від Росії вибачень за збитий літак. Так, чи буде помста Азербайджану росіянам? Чи буде помста Азербайджана росіянам? За вот этот збитий літак? Так, колісниця. Чи буде помста? в охранных действиях приятное удивление да вот говорят да и мечи они да это так хоть так так они размышляют але пусто это все але это пусто пустые размышления и погрозы пути не не договор в это перевернулся, и это пусто. Потому что идут дальше. Хорошие преднаминования. Так, коса, коса подкосила. Освобождение. Не. Не бачу я помсты. Пусто. Так, ну и все. Все вроде разглянули. Все питания, что писала. Что там цікаво? Пишите. Розглянемо. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за підтримку, за хороші коментарі. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте собі дух. І чекаємо завершення. Все, до побачення.